Как макаронину, а так раз, слышь, ты бы не успел, блядь, и махнуть бы, как ты, извини, на жопе, блядь, оказал. Один удар и хана тебе. Ты не, слышь, ваши... Да залупа, блядь. Ты бы выпил, блядь, лимонад тот самый за 27 копеек, ты хуел бы просто. Это, ну, блядь, такой вот вкус, блядь. Просто бутылку открываешь, блядь. А сейчас что, блядь? Тархун, блядь. Ебать, я ссу, блядь, красивший, честно слово, блядь. Ну, если траву поем, блядь, мне кажется, зелень лучше попрет. Правда. Рассчитывай.